Так, всем привет. Мы знову на рыбалке. Гляньте, приїхали. Опять на наши разливы приехали. Гляньте, яке місто. Место сексуальне. Надеюсь, буде клювать. Ну, прошелся по берегу. Мужики кажуть, що слабо-слабо. То -слабо. есть опять остановилось. не хочет клювать. Ну но... так що будем пробовать. Разлаживаться. Кормиться, як обычно. кукурузка зварив. А, не, я не варил кукурузку. Сегодня я и запарил с пшеничкой. Так что будет она у нас сегодня парена. Так что будем пробовать. А там будем включаться, ребят. Что будет по ходу. Так что всем хорошего перегляду. Мы работаем. Все, продолжим. Так, гляньте, что у нас. Сейчас попробуем щучку половить. Поводочек, знаете чей? Руслан Фишбон. Когда-то он их запускал в продажу. Когда-то мы его взяли. Он у него. Так что сейчас будем пробовать. Может щучка возьмет что-нибудь возьмет. Так что пройдемо. Опа, у нас поклевочка на блесну, ребята. Ля, что у нас творится тут? У нас щучка. Ля, щереночек какой, ребят. Вот это лайк, ребятули. Вот это паханчик завалил, гляньте кого. Вот это лайкосик, ребятули. Шереночек, маленький-маленький козленочек. Как тебя теперь... Ай, падла, останься. Остановись. Как же тебя теперь достать? А как же достать его теперь, ребят? Ой, падла, он колючий. Ах ты, хмырь такой. Бляха, надо было брать эти эти. Вот это я протупил. Фу, палец отдай, гад. Ай, гляньте, кто у нас тут есть. Я такого еще не ловил, ребятули, гляньте. Щуреночек. Так что, ставим лайк. Щучку можно. Уже... Друзья, гляньте, что у нас продолжается. Короче, телефон на зарядке стоит, так что звоняйте. А кушок только что взял под берегом прям. Так же само. Питягивал, прям уже почти вытягивает, та да, он схватил. Так же самое, как и щучка маленькая. Так что сегодня у нас по хищнику работа. Всем лайки, подписка. А этого гада полосатого отправим купаться. Гляньте. Оба. Полосатый, текай. Гляньте, какие красивый. Опа! Почти шатворы. Подлец маленький. И поплыл. Так что продолжаем. Уже садится солнце. Я не знаю, сколько там времени надо глянуть. Котра година. О, Майса звонит. Может, на закате возьмет. Щучечка.